А, мамин телефон звонит. Мама не дает мне играть с новым телефоном. На, Тро-Тро, это тебе. Меня? Спасибо. Только аккуратно, Тро-Тро. Это не игрушка. Ладно, мама. Алло, Тро-Тро? Это Лили, ты меня слышишь? Алло, да, Лили, я тебя слышу. А ты где? Угадай. Я в саду под большой яблоней. А я знаю, ты в моем саду. И ты звонишь по телефону твоей мамы. Подожди-ка. Тро-Тро, не потеряй мой телефон. Ладно, мама, я только найду Лили. Теперь и я под большой яблоней. Алло, Лили, ты меня слышишь? Да, Тро-Тро, я слышу. Я знаю, где ты. Лили прячется за яблоней. Лили! Лили! Я сдаюсь, где же ты? Угадай! Приятный запах! Я все понял, ты в кухне. Вовсе нет, я собираю цветы. Цветы? А, теперь я знаю, где ты. Ну нет, так нечестно, Лили. Хватит бегать. Тро-Тро, ты меня слышишь? Нет, не слышу. Ну давай, Тро-Тро, вставай. Посмотри в песочнице, там тебя ждет сюрприз. Сюрприз? Песочницы. Да, Тро-Тро, один цветок тебе, а другой Тедди. Тедди? Где же Тедди? Я его потерял. Нет, не бойся, посмотри у яблони. А, да, точно, я же его там оставил. Да, дурачок. Да, но как же Лили узнала, где Тедди? Потому что тут! И Тедди тоже! Ты меня поймала! Алло! Тро-Тро? Да, мама, это я. Ты уже поиграл с телефоном? Да, мама, я только попрощаюсь с Лили. Алло, Лили, это Тро-Тро. Привет! Пока, до встречи. Пока. У нас скоро ужин, надевай пижамку. Моя пижамка. Ой, я так голоден. Тедди, пойдем мыть руки. Мамин поцелуй такой сладкий. Не хочу смывать его. О, красная помада. Я накрашусь, как мама. Нет. Тебе нельзя, Тедди. Помада не для медвежат. Красота! От этого крема я весь белый такой. Смотри, Тедди, все разноцветное. Да, как тебе мой грим? Тро-тро, ужинать. Ура! Идем, Тедди, сегодня суп.
Вот так мы. Теперь костюмы. Это будет полосатый плащ. Зеленая шляпа. И синий зонтик. О, это Тро-Тро? Да, это Яша. Здравствуйте, друзья. Вот это я. Узнали меня, я клоун. И это мой друг Тедди. Молодец, ты прекрасный клоун, Тро-Тро. Да, и я голодный. Леопард убегает, а крокодил ныряет в реку. Все, урок закончен. А теперь нарисуйте мне африканских животных. Сначала солнце, там ведь очень жарко. Я с друзьями в Африке. Бежим на перегонки. Ай-яй-яй, вы быстрее, чем я. Заканчивайте рисунки, дети. Осталось мало времени. Я еще не дорисовала Африку. Зато я хорошо выспался. Я закончу все быстро. Вот и все, дорисовал. Молодец, Тро-Тро, очень красиво. Но ты ничего не забыл? Ну-ка. Ах, да, я не подписал. Художник Тро-Тро. Тедди потерялся. Где же он может быть? Наверное, в кустах. Тедди, ты здесь? Ну, где же ты прячешься?
Где ты можешь быть, ты один? О. Мама, я потерял Тедди. Он исчез. Ты искал его в доме? Да, везде. Поищи там, где Тедди не должно быть. Правильно! Ха. Он спрятался под папиным креслом. Для смеха. Тедди там нет. О! Может быть, он здесь? И тут его нет. Может, он есть хочет? Что тебе тут нужно, Тро-Тро? Я же Тедди ищу. Ну, откуда он здесь? Закрой дверцу. Ну, где же он? Тедди пропал! Навсегда. Не волнуйся, Тро-Тро, где-то он должен быть. Пей молоко, и все пройдет. Какой сегодня день, мам? Суббота, Тро-Тро. А что? Я нашел его! Да, ура! Да! Я нашел его! Я нашел Тедди! Молодец, Тро-Тро! И где же он прятался? Он был в вашей кровати! Я вспомнил, что по субботам Тедди любит полежать с мамой и папой. Ну да, конечно. Мой малыш Тедди, ты нашелся. Сегодня мне нужно быть красивым, ко мне придет играть Зои. Тро-Тро, Зои пришла. Привет, Зои. Привет, Тро-Тро. Показать тебе игрушки. Ла-ла-ла-ла-ла. Видела мою трубу? А это мой мяч. А это маска тигра. Я люблю свои игрушки. А, я построю большой замок, Зои понравится. Хочешь, я построю большой замок? Ну, если хочешь. Это будет наш замок, ладно? Ой. Ой. Замок развалился, Тро-Тро. Осталась только крыша. Ой, какой ты неуклюжий, Тро-Тро. Я ухожу. Если ты такая, я построю дом для себя только. Thank you.
такой славный домик. Нравится? Конечно, можно к тебе? Если хочешь. Это дом для нас двоих. А? Твой домик чудо, Тро-Тро. Смотри, я сам снял сапоги. Здорово, молодец, Тро-Тро. Поставь их рядом с моими. Ладно, пап. Большие папины, средние мамины, а маленькие Тро-Тро. Папины сапоги огромные. Я их надену. Ай, ничего себе, ага. А в них так тяжело ходить. Зато у меня папины ноги. Ой, какой я смешной. А с шарфом совсем как папа. Здравствуйте, я папа Тро-Тро. О! Здравствуй, Тро-Тро. Что там у нас в газетах? Так, какие новости? Играть папу весело. Здравствуй, мама Тро-Тро. Так, кто это пришел на кухню? Это я, маленький папа. Здравствуй, мистер маленький папа. Маленький папа хочет тост с джемом и почитать газету. Доброе утро, мама и папа. Да. Я маленький Тро-Тро. Я хочу обнять своего милого Тедди. Что ж, раз ты здесь, маленький Тро-Тро, вот тебе вкусный тост с джемом. Ням-ням, маленький Тро-Тро просто обожает джем. О нет, это же я, Тро-Тро. Это мой Тедди. Ладно, ты прав, Тро-Тро. Да, это я, ваш маленький Тро-Тро. Я не хочу быть папой. И тост с джемом для меня. Это мой. Запаха нет. О, ну и ну, как же жарко. О, вода так освежает. А цветы тоже хотят воды. Я дам им попить. Ой, как тяжело. Ой, пить хотят цветы, а не земля.
Со шлангом мне будет попроще. Ну-ка, Тедди, держи. Попил, Тедди, а цветы-то нет. Ой. Нужно много ведер. Слишком много, мне не справиться. Дождик начинается. Да. Дождик, вода. Смотри, Тедди, цветы спасены. Спасибо дождику за помощь. Спасибо тебе, дождик. Эй, привет! Давай играть! Жалко, но я пошел. Привет, Тро-Тро. Ты видел мой шарик? Иди сюда, поближе. А что ты делаешь за деревом? Я играю в прятки с другом. Вон. Маленький ежик, какой славный! Ой, мой шарик! Бедняжка! Он спрятался. Мой шарик его напугал. Я придумал. Побежали. Сделаем ежику подарок, чтобы он видел, как мы его любим. Ой, смотри, это, наверное, его папа. Или мама. Вот видишь. Ай. Эй, Лили, дай мне одну варежку. Возьми, Тро-Тро. Так гладить ежика не больно. Хе-хе-хе.